И снова всем здравствуйте. Так, отпишитесь мне, пожалуйста, теперь хорошо, все слышно, видно, понятно. Татьяна, добрый вечер. Благодарю вас за обратную связь. Здесь немножечко с притормозом будет идти, поэтому не думайте, что это притормаживаю я. Это видео. Так, по качеству тоже не айс, конечно. Ну да ладно. Так, ребят, пока мы в эфире, давайте, понеслась. Короче, сколько есть, столько и есть. А все остальные, когда присоединятся, в общем, не наши, это уже проблема. Смотрите, по Астаре я не буду толкать длинных речей. В принципе, информации в интернете очень много по этому вопросу. Добрый вечер, Татьяна. Сейчас я хочу сказать основные позиции, да, этого праздника. Если копать далеко в дебри, он идет как в преддверии Пасхи, ну, нынешней Пасхи, такой, какой мы ее знаем, какой мы ее понимаем. Но мы празднуем не совсем в то время, да, не совсем те даты, если вообще глубоко копнуть. На самом деле 5 апреля празднуется этот праздник, и у него несколько иной смысл, который был заложен еще задолго до того, как Иисус Христос пришел к нам, и, в общем, все вот это вот завертелось с христианством. Короче говоря, на этот праздник, то есть 20, 21 марта, 22 включительно тоже, но лучше всего в ночь с 20 на 21, да и в ночь с 21 на 22 тоже неплохо. Делать чистки, то есть это день, когда тьма и свет уравновешиваются, никто не идет вперевес, и ну, считайте, что в этот день происходит, если в плане энергетики, то что-то сродни сверхновой. Да, если кто знаком с астрономией и понимает, о чем я говорю, то вот в энергиях это примерно то же самое. Начало всего нового происходит, короче говоря. Чистится очень хорошо. Для новых начинаний, какие бы они у вас там ни были, тоже вообще все прекрасно. По поводу самого праздника, в принципе, если коротко, я озвучила. Здесь по книге всем знакомой могу вам сказать, что в подношение свежие фрукты, пироги, чай черный, печенье, яйца обязательно, рыбу можно. Все остальное по вашему усмотрению. То есть, ну, яйца это обязательный ингредиент на подношение богам, на местах силы, кладбища, либо еще какие иные вы будете использовать, не суть важно. По цветам. Здесь написано бледный, но, короче говоря, зеленый, красный, желтый. Те, кто делают чистки, черный. Черные цвета это если кто использует свечи, чтобы вы знали, ну, то есть вы понимаете, да, что зеленый это, допустим, деньги, красный это любовь, желтый это больше как чистка сознания, знаете как, а черный это уже снимаем мы всякие оморочки с себя. Перед праздником, то есть в принципе уже сегодня можете попробовать,
постарайтесь на ментале поймать образ, именно образ этого праздника, короче говоря. То есть это по-любому будет женщина, да, женская ипостась. И вот потом мне отпишитесь, у кого будет желание, у кого в каком виде она пришла. И, возможно, я вам подскажу, что именно вам хотели бы сказать, да, через облик этого праздника конкретно для вас. Так, по этим двум картам, которые здесь у меня выпадали, я даже их не подсматривала, просто в книгу закинула как закладки. Но смотрите, хорошо пойдут чистки. Вам фамильяры там в помощь будут. Так что, если что-то планируете на эти дни, правильно делаете, что планируете. Итак, сейчас я буду переходить непосредственно к раскладу. Ну, то есть, видите, да, что происходит? Огнем. Свечи, кстати, в подношение обязательно свечи должны быть. Все остальное с учетом ваших ритуалов, тематики этих ритуалов, ваших пожеланий и как бы еще что по подношениям неплохо, знаете, что будут ленты. Ленты с желаниями или на желание можете тоже попробовать повязать. Если кто на местах силы не будет, никуда не собирается, это можно провернуть и в домашних условиях, то есть найти дерево, у кого есть прикормленное во дворе, свой дом, не свой, то есть не суть важно. Вот его можете облагородить лентами. 21 марта лучше это делать. Итак, давайте перед тем, как я перейду к раскладу, задавайте мне ваши вопросы, если есть у вас касаемо этого праздника. Может, у кого-то были идеи, у кого-то были, не знаю даже как назвать. Короче говоря, задавайте вопросы. Девочки и мальчики, если таковые есть в эфире, если вопросов нет, отпишитесь мне тоже. Маякните, что вопросов нет. И я буду переходить к раскладу. Пока все ясно. Отлично. Раз все ясно, это замечательно. Вопросы с прошлым у кого-то, ребят. Свечами работайте, отжиги делайте. Итак, значит, будем
уже идти к раскладу. Вариант будет один. Еще мне нужна колода для помощи какая-то. Так, ребят, смотрите, по нынешнему... Потому как закрыта колода, я могу сказать, что есть два варианта. Либо кто-то из вас до сих пор находится в этих моментах, то есть вы в состоянии жертвы пребываете. Планы строите, но все равно идет состояние жертвы, либо же вас кто-то выводит на это. Знаете, из области чего? Могут проводить определенные влияния, с помощью которых вы, как будто зависая в прошлом, анализируете именно свое поведение и начинаете съезжать в гордыне, в минуса. То есть самобичевание, самокритика, что это я не так сделал. Знаете, короче говоря, пытаются в вас вызвать чувство вины. Вот это стоит вам учесть. Хорошие дары вам нужно принести на те места силы, куда вы собираетесь идти. Ну и, естественно, ритуал продумать. Препятствия еще будут. Так, это на всякий пожарный. Так, поехали. Первая позиция. Смотрим, что покидает вашу жизнь. Магические воздействия на вас покидают вашу жизнь. То есть кто-то из вас прошел приличные обороты за последний год. У кого-то это длилось и дольше. Магические воздействия какого плана? От мужчины идет мне. Причем этот человек гонял вас в депрессии. Буду сегодня покороче, ввиду того, что у меня сегодня еще отъезд, поэтому мне нужно будет подготовиться к отбытию. Так, ребят, что еще уходит? Понимаете, в чем момент? Тут уйти-то уходит, но параллельно еще с этим может и прийти. То есть у вас пытаются отобрать финансовую стабильность. И здесь какой-то эгоист. Опять, что ли, любятина какая-то. Как-то вот хотелось бы чего-то нового, но, увы, увы. Что за богиня с рыжими волосами и метает стрелы? Мила, вы знаете, у меня первое, кто приходит на ум, это мультик «Храброе сердце», вот честно. Ребят, глядите, этот человек находится в изоляции в некоторой. Вообще в некоторых моментах он может быть в местах не столь отдаленных. Либо есть ситуации, в которых он скован. То есть кредиты, подписка о невыезде, я не знаю, что-то вот такое. Причем человек без сил. И он навязывает себе это сам, понимаете? Он сам себя ест в этом, вот в данный момент времени. Он никак не хочет принимать трудное для себя решение, понимаете? Он не хочет быть честным с самим собой. Ну, там самокопаний куча всего. Он как бы должен трансформацию пройти и пойти в какие-то действия, но, увы и ах. К победам, к завоеваниям. Смотрите, он все с кем-то борется, все тут какие-то моменты, причем, знаете, как, возможно, даже и с вами человек борется, он вас видит соперника, то есть здесь не до мужчина, мальчики на себя переворачиваете, не до девочка, знаете, здесь человек не уверен сам в себе, вместо того, чтобы упираться рогами и
что-то наконец-то делать, менять и входить в трансформацию, человек этого не делает. Сотрудничество, общение с вами хочет. Но дело в том, что это все обнуляется, ребят. Там иллюзий очень много у человека. Да, ну дальше смотреть, там его тупо показывают. Короче говоря, смотрите, у кого-то вот это влияние уходит, а кому-то оно может и прийти. Понимаете? То есть там уже смотрите по обстоятельствам. Если придет, во всяком случае будете знать, кто и с какой целью. Но здесь король жезловый. Понимаете, эта колода предполагает, что этот человек будет мудрым, будет как-то действовать, будет проявлять смелость. Но смотрите, в какое русло эта смелость будет уходить. Ребят, если не любите на рабочие моменты, моменты с окружением, то же самое. Но здесь практик. Здесь человек, который практикой занимается магической, подколдовывает. Да ну, он сожалеет, у него, короче, не получается ни черта, и у него пятерочка кубков его настигла, и на дне пятерка пентаклей, но о чем, собственно говоря, еще говорить здесь. Короче, вот такой персонаж вас покидает. Мы спросили, что покидает, но здесь такая карта, значит, знаете, вот двоякий смысл. Вот кто-то избавляется от этих всех влияний, да, а кому-то из вас вот это все в жизнь может прийти. Так, идем ко второй позиции. Посмотрим те события, которые можно предвидеть. Карма. Ну, сегодня без комментариев, как говорится, да. Девочки, тройной закон. То есть здесь, смотрите, либо вы увидите, как будут наказаны ваши недоброжелатели, то есть как сработает справедливость этой вселенной, да. Давайте сейчас посмотрим, что здесь по карме. Да, здесь у вас магия власти. Вы власть в свои руки будете брать. Причем, знаете, будут события как-то быстро развиваться, и вам нужно не мешкать, не думать, не бояться, а просто брать и делать, то есть двигаться. Вот этот персонаж, которого я описала, да, по первой позиции, вот смотрите на него и учитесь, как не нужно поступать вам. То есть он тоже не просто так в вашей жизни, это просто как бы ваше отражение. То есть не топчитесь на месте, действуйте там, где нужно действовать. И берите все, что к вам идет в руки. Предложение, понятное дело, да, что нужно, ну, еще смотреть, что за предложения к вам будут идти. Но если касаемо личной силы, связи с родом, берите. Здесь к вам какие-то знания будут идти. Здесь завязка с вашими способностями. Здесь завязка, ребята, с вашими способностями. Для кого-то работа на кладбище. Для кого-то только начало сотрудничества этого. Для кого-то сотрудничество с миром мертвых, с темными ипостасями богов. Для кого-то сотрудничество на новых местах силы, может быть. И там новые знания. То есть это по карме. Понимаете, тут главное вам действительно сориентироваться в пространстве и не пропустить этот момент. Вот что здесь важно. Да, слушайте, здесь у вас идет как воскрешение. Все-таки по первой позиции здесь товарищ отлетает от вас. Вы как будто приручаете внутренних своих зверей, понимаете? Будете отстаивать свое и преодолеете некие свои страхи. Вот так вот вам предвидение. Входите в свою силу. Это, знаете, из области... Если вы чего-то боитесь, значит, это именно то, что вам нужно сделать в первую очередь. Смотрите, если кто-то попытается вас с вашего пути
скосить, смело бьем тапком по лицу и идем дальше. То есть не зацикливайтесь на том, кто что скажет, подумает, кто на вас тыкнет пальцем. Что бы вы ни делали, помните о том, что всегда найдутся те, кто тыкнут пальцем. Как в хорошем, так и в плохом смысле слова. Тоже приходит, знаете, на ум такая фраза: даже если вы ангел, кому-то будет не нравиться шуршание ваших крыльев. Вот так вот. Так, третья позиция. О боги, как паскудна запись. Ладно, третья позиция. Будущее. Что ждет в будущем? Радость ждет в будущем, девочки. Что бы там ни происходило, и мальчики, вас ожидает радость. Радость от того, что вы будете созидать и делать. Магия, бизнес, духовность, неважно. Но на это потребуется время. Кто хочет здесь, быстро и сейчас, этого не будет. Плюс вопросы, которые будут решаться с прошлым у вас. И еще какие-то, знаете, засоры будут выметаться. Свечами почаще работайте, вам поможет это. Будущее. Здесь, знаете, здесь закрытие кармического узла какого-то. То есть вы его развязали, теперь немножечко нужно дать время пространству, чтобы вот эти энергии, они, короче, наберут оборот через неделю после Астары. Ну и там дальше у каждого может это быть по-разному, смотря как каждый из вас выходит из проработок. У кого-то ясновидение откроется. Да. Здесь связь с высшими силами, будете получать знания. Какой-то человек, здесь Паш выпадает, яркий такой, знаете, юркий, короче говоря. Вот он вас как-то разочарует. Можете разочароваться слегка, но это не особо там для вас роли сыграет. Почему? Потому что здесь основное ваше время будет занимать то, что к вам будет приходить. То есть новые знания, вы чему-то будете обучаться. Вы теперь не будете доверять никому, кроме своей интуиции. И у вас здесь идет коррекция вашей жизни. У вас новый круг общения будет. По поводу вот этого пажа. Человек, знаете как, захочет быть выше вас. То есть будет себя позиционировать, как будто он знает больше вас, видит больше вас, читал больше вас. А на самом деле человек в десятке жезлов находится, он в проработках. Он на себе груз ответственности несет. А, еще и Луна. Ну, о чем здесь речь? Человек вообще под магией находится. Короче говоря, в любой непонятной ситуации диагностируйте, какая персона и с какими намерениями явилась к вам в пространство. И диагностируйте до тех пор, пока вы не будете уверены, что да, все нормально, я согласна. Бывают разные моменты, бывают и карты не то показывают, либо руны. На ментале проверяйте. И не давайте никому вас торопить. То есть, если кто-то будет от вас требовать, давай уже реши сейчас, пока есть время, хорошо все обыграть, вот это вот удачный момент и тому подобное. Пока вы не уверены в том, что да, я хочу этого, да, я уверена в этом сотрудничестве, вы ничего не предпринимаете. А от тех, кто вас торопит, вообще бегите без оглядки. И не задумывайтесь над тем, что потеряете. То есть, по сути дела, вы будете переживать... Короче, делить шкуру неубитого медведя, понимаете? К вам там новые в пространство придут возможности после этого.
Куда-то в дороге вам нужно будет отправляться. Короче, посыл вот этой позиции – это ваши действия. И если будете думать, ехать, не ехать, значит ехать, обязательно ехать. Почаще в дорогах. Для кого-то это переезд, для кого-то просто поездка, для кого-то и то, и другое. Почаще бывать в дорогах. Особенно по новолуниям. Здесь поездка идет к тем, кто был связан с вами по крови. Вот я знаю, что есть в эфире человек, которому это важно. Вот прям ваша энергетика перебивает, вот прям ваша позиция, короче говоря. Здесь поездка на могилы предков. Когда вы туда поедете, короче говоря, постарайтесь туда поехать, если даже будут палки в колеса как-то, да, вкидывать, ну, убирайте их и езжайте. Почему? Потому что очень много с вас будет снято, да. Вы там какие-то интересные договора будете заключать с силами. Вот так вот. Они вам помогут простроить ваше будущее, вот, короче, и ваше будущее, и планы помогут скорректировать. И дело в том, что вы лучше поймете себя. Параллельно у вас что-то резко произойдет в жизни, и вы уйдете к новым берегам. Да. Здесь переезд, отъезд, либо завершение какой-то ситуации, вот кардинальным образом причем будет. И здесь какие-то моменты кармические, они будут сняты. Вот знаете, у вас что-то циклами повторялось. Вы не могли в баланс прийти. Вот после этой поездки вы сбалансируете себя внутри. Так. Теперь новости для вас. Отлично. Девочки, у кого здесь был страх перед сотрудничеством с темными или с родовой вашей системой, для кого-то это работа с кладбищем, вот эти моменты будут убраны и сняты с вас. Вы поймете, что это все наносное. Здесь вот какие-то, если не вот этот аспект, здесь какие-то страхи, которые вам надевали с помощью, ну, деструктивных программ. И знаете, вот ваша судьба, короче говоря, шла по неблагоприятному сюжету. То есть там нерадостные сюжетные линии из вашего рода переносились в ваше пространство. Короче говоря, вот это будет зачищено. Вот для многих из вас этот год как-то... Вот вы закрываете какие-то двери. У каждого они будут, ну, свои, своеобразные, да. Там, где вы себя блокировали, где вы себя чувствовали нерешительно, любой аспект, каждый из вас его знает в себе, переходит в то, что вы начинаете смотреть в будущее и держать себя в балансе, когда баланс чувств и интеллекта. Здесь вы будете тем человеком, который контролирует свои эмоции, при этом оставаясь и щедрым, и дипломатичным. Единственное, не бегите от своих эмоций.
Вот от эмоций не бегите. Хочется деструктивную эмоцию прожить, проживайте ее. Не затравливайте внутри, иначе по итогу это как снежный ком может потом плохо сказаться, да, на вас. Но тут еще будет какой-то персонаж, король мечевой, нападать на вас, захочет завоевать. Смотрите, либо же вас, либо ваш бизнес, либо же ваше начинание. Придется, ну, посоперничать, подраться за свое, с кем-то поругаться. Еще один король выпадает, но здесь больше стабильный, здесь вообще вся пентаклевая карта, он как-то к вам, знаете, как сдержанно относится. Здесь рабочие моменты выпадают, сотрудничество и взаимовыгода, взаимопонимание. Короче, с ним будьте аккуратны, давайте я так скажу, потому что там... Вы, конечно, можете пропустить вот его, знаете, как в свое пространство, там некоторые отработки будут идти, ну не некоторые, а приличные, резко какие-то события будут происходить, причем деструктивного плана для вас, но через этого человека вас выводят в знающего, ведающего, в практика, то есть прокачивают, короче говоря, вас. Если вы не желаете проходить эти уроки, значит, делайте выводы на переправе. То есть, если человек зажимается к вам по отношению, допустим, время свое не дает, в вас не вкладывается, деньги придерживает, лжет, обманывает, хотя как бы должен быть практичным и надежным, понимаете? То есть сделайте выводы, нужно ли вам это раскручивать дальше. Вот так вот. И давайте смотрим новое начинание. Здесь показывают карту истины, девочки и мальчики. Короче говоря, все, что не будет происходить в вашей жизни. В следующем году старайтесь докапываться до истины. Не закрывайте на нее глаза. То есть, знаете, как мы вроде бы все хорошие и прекрасные, но когда приходит момент собственных проработок, мы такие и, короче, подприсели, да? Так вот, если вам нужно время на то, чтобы осознать себя, принять какую-то истину, значит, уделите этому время. Не убегайте. Вы должны быть уверены в том пути, который вы избрали. Вы должны быть уверены в себе. И любая попытка нападения на вас, вызвать вас на конфликт, причем здесь работа в коллективе, вы должны быть уверены в себе. Иначе никак. Здесь работа в коллективе, работа с людьми. Вопрос в том, что, кому, когда, как и для чего вы говорите. Но я вам хочу сказать, что вы себя здесь будете чувствовать как рыба в воде. То есть вы находитесь на своем месте, понимаете? Единственный момент, возможно, вот этот пентаклевый король, который кажется на первый взгляд, знаете, как практичным и надежным, да? Вот на его примере хочу вам сказать, что бы человек не пытался вам навязать, или вообще не важно, кто это будет, не сомневайтесь в том пути, который вы избрали. Не давайте никому вас переубедить, пока вы не докопаетесь до истины. Вас на выбор захотят поставить.
Ну, будут пытаться сдернуть финансовый канал некоторые персонажи. Получится, не получится, это вопрос второстепенный. Вы, главное, должны об этом помнить и знать. И еще один такой очень важный момент. На выбор знаете, какой будут ставить? Либо ты борешься за свой финансовый канал, короче говоря, в войну ввязываешься, либо же ты исцеляешься, то есть идешь на прокачку себя. Там каждого разные приоритеты из вас будут падать, да, в жизни на тот момент. Так вот, что очень важно понимать. Когда вы расчищаете себе финканал, когда у вас начинается что-то новое, когда вы поднимаетесь в статусе, либо еще где-то, да, то есть у вас идет подъем, запомните, всегда будет сила противодействия. То есть на вас сразу же летят кратники, зависть. И если это не любятина, то есть не касаемо там, да, партнерских отношений, семейных, это новое сотрудничество, допустим, новые люди, то понимаете, что они тоже могут воздействовать, понимаете? Если не из-за любятины, то через эту магию, да, вот этой любовной направленности и для того, чтобы подавить вашу волю. Короче говоря, здесь уже борьба за ресурсы. Освобождение, короче говоря, поборите, боритесь и поборите, да? Вам здесь помогут и духи-помощники, и силы определенные, к кому вы будете обращаться. Но давайте скажем так, определенные уроки вы будете проходить. Но здесь урок на уверенность в себе, в своих силах, в том, что вы выбрали действительно путь по своей душе, по своему предназначению. И неважно, чем вы там занимаетесь и куда вы держите курс. Вот так вот. У нас по раскладу на этот год, если кратко. Ну, а естественно, дальше я буду записывать ролики, где мы уже будем внедряться подетальнее в эту всю белиберду, которая будет с нами происходить в течение года. Так, всем добрый вечер, девочки. Я здесь была в раскладе, не читала комментарии. С кем не поздоровалась, вот сейчас здороваюсь. Так, задавайте мне теперь ваши вопросы. Давайте-ка, так сказать, в честь праздничка. Буквально коротенько я вам поотвечаю. Поподсматриваем по вашим вопросам. Девочки, пока я ожидаю ваших вопросиков в комментариях, если у кого есть, пишите. Только, пожалуйста, да, не 5 вопросов в одном, как бы кратко, лаконично там постарайтесь обыграть это. Пока, короче говоря, я ожидаю ваших вопросов по поводу самого расклада, я вам хочу сказать, что будет нелегко в этом году по многим факторам. Будет нелегенько. То есть, знаете, как уроки на новый виток переходят. Но бояться этого не стоит. Ни в коем случае. Почему? Потому что здесь идет проработка наших и страхов, и паники, и неуверенности в себе, и боязнь чего-то нового. Вот так вот. Так, Татьяна, посмотрите, есть ли на мне сейчас негатив. Есть ли на вас негатив? Ну, давайте посмотрим, есть ли на вас негатив. Негатив в пространстве есть всегда, Татьяна. Вопрос в том, проникает ли он к вам.
нету на вас негатива, вы сейчас в поиске себя, вы сбалансируете свою душу для того, чтобы пойти на новый виток. То есть, знаете, как погрузились в глубины своего сознания для того, чтобы начать новое. Здесь вы планы простраиваете, ваши эмоции в полной стабильности и удовлетворении находятся, вы чувствуете себя комфортно, несмотря на то, что у вас произошло до этого. Возможно, вы вообще кого-то отсекли из своей жизни, и, казалось бы, стоит горевать, а у вас на душе вообще птички поют. Вопросы с любятиной, что ли? Либо с отношениями, но здесь и дружба может быть, и вопрос выбора. Знаете, здесь негатив есть, но этот негатив провоцирует вас на проработку себя. Единственный момент: проработайте, пожалуйста, чувство уязвленности. Вот так вот. Не давайте никому вас пугать. Что бы там ни происходило, ну, я не знаю, безвыходных ситуаций нет, пока над вами не закрылась крышка гроба. И то можно найти выход. Так, Катерина, наладятся ли ваши отношения в апреле? А действительно, наладятся они или нет? Давайте я скажу так. Выбор будет стоять за вами, вы будете выбирать. Ситуация кармическая. С одной стороны, я могу вам сказать, что да, с тем человеком, с кем вы хотите, чтобы они наладились, они наладятся, даже начнете простраивать новое свое общее будущее. Но вопрос-то в том, что у вас очень много иллюзий по поводу этого человека. Сам человек под подселением. Проверяйте свое состояние и на ментале, и вообще, что с вами происходит, и как на вас этот человек и персонаж на самом деле воздействует. Еще раз повторюсь, ситуация кармическая у вас. Вы должны усвоить урок того, что не нужно ни за кого никогда держаться, тем более цепляться. Вы должны идти в обновление, в обнуление, в очищение. Хотите, прямо вам нужна чистка. Почему? Потому что здесь вы видите человека королем, он всего лишь паж, тем более кубковый. Вы должны из вот этой, знаете, некоторой детской мечтательности перейти в императора. Это вы должны стать императором, понимаете? Давайте так, если вы знаете Таро, пожалуйста, 3 последние карты. Двойка мечей, десятка пентаклей, 4 кубков. Я думаю, вы понимаете, о чем они вам говорят, что вас ожидает в сотрудничестве с этим персонажем. Хочется пройти этот урок, пожалуйста, можете проходить. Но еще раз повторяюсь, вопрос кармический. Я не удивлюсь, если вы этот урок не можете усвоить, то есть он повторяется у вас, эта ситуация. Потому что здесь вами манипулируют и в состояние жертвы вас вкидывают. Или в итоге вкинут. То есть не особо там... Наладится, да, наладится, ну как? Ну может наладиться, но надолго ли это? И какой истинный подтекст в этом налаживании? Во благо, Татьяна. Так, девочки, еще один вопросик, и будем заканчивать на сегодня эфир. Если у кого что есть, спрашивайте. Короче говоря, неважно, что у нас там и у вас, и у нас, да, будет происходить в этом году. Ребят, здесь будет закрытие кармических вопросов, причем любой направленности. Любятина это, либо же
это социальные какие-то сферы жизни. Здесь все будет по справедливости закрыто. Но это для тех, кто проходит уроки. И здесь будет дана новая сила жизненная для новых ваших начинаний. У вас вот кто-то отхватит себе кусок счастья. Короче так, господа, встреча своей второй половины, но вторая половина будет маг, практик, ведающий человек, то есть вибрации будут высокие. Вот для кого-то это прям актуально будет. Магичит ли ваш бывший? А в общей сложности магичит он? Или вот именно сегодня, вечер пятницы? Упертый человек. Смотрите, что делается. Карты-то вылетают. Да, причем обращается, мило. Он обращается к женщине. Или же какая-то женщина ему помогает. Здесь человек, знаете, хочет, когда пришел, тогда и вовремя, чтобы вроде как семья и была с вами, да, но чтобы это все было циклично. То есть сегодня ему хочется, у него есть семья, завтра не хочется, пошла ты, вот сами поняли куда, да. Здесь нужно это обнулять. Вам нужно держать курс на собственное развитие больше, на получение знаний и не отвлекаться на вот этих вот бывших. Какой путь заработка мне подходит? Совмещение двух сфер. Зеркало мира слишком быстро. Слишком все быстро. Энергия есть, энергия прет. Идет очищение. Мне показывают, что идет у вас сейчас чистка по поводу работы. Ну, что я вам могу сказать по поводу работы? Трансформации будут однозначно. Вы сами поймете, что вам нужно. Хотите — совмещайте, не хотите — не совмещайте. Вы в периоде трансформации, на период, когда реально встанет перед вами этот вопрос, вот знаете, ребром, вы уже будете знать ответ для себя. Вы уже поймете. То есть здесь главное не зацикливаться на том, что вот так и только вот так, да, одно либо два. Неважно, вы можете какой-то период заниматься и тем, и этим. Потом придет период, когда вы не будете заниматься. То есть на что-то одно у вас будет фокус идти.
Циклами, я же сказала, здесь будет цикличность, пока вы еще будете выходить из определенного деструктива. Здесь будет все циклами. Просто идите по потоку, не входите в сопротивление, не пытайтесь просчитать все подряд. Это глупо и на самом деле скучно так жить. Жизнь полна приключений. Нужно по потоку идти. При любом раскладе вы будете в стабильности. Вы будете контролировать ситуацию. Вообще, будете вы сочетать, либо не будете. Так. К чему приходил великан с Йоля? Приходил вам сказать, что вас хотят в состояние жертвы ввести с помощью магии. Рунами вам работать, по вам рунами работают. Собирайтесь с дороги, решайте вопросы с прошлым, свечами работайте. Вот к чему вам великан приходил. А вы вообще знаете, кто такие великаны? Почитайте про них, почитайте про Йотунхейм, попробуйте связаться с вашими из рода. Есть ли такие у вас? У меня, допустим, есть. Я знаю, почему великаны приходят. И просто так они, кстати, появляться не будут. Они не те создания, которые, знаете, гуляют вот туда-сюда. Нет, если они появляются, это не просто так. Девочки, вот знаете, вот вопрос от Татьяны, отказ от наследства, да, и тому подобное. Вот посмотрите, пожалуйста, а что смотреть? Вот честно сказать, сформулируйте вопрос четко и конкретно. Так, к вопросу Карины Ульяновой перехожу. Долетел, Карина. Ох, долетел. О. С родом работаю. Но я не вижу здесь, что вы с родом работали. Но я вам скажу честненько, я вижу, с кем вы работали, точнее. Это не родовая система. Хорошо пошло то, что читали. Хороший ритуал. Хорошее заключение договоров. И причем еще и защиты хорошая. Карина, вы в шоколаде. Долетела им? Долетела. Поверьте мне, с учетом того, кого вы вызвали, да, долетела. Наталья Киселева. Ну, заменят. И что? Ну, придется менять работу. Если придется менять даже работу из-за руководства, значит, пришло время вам менять ваше пространство. Сменят ли руководство? Если сменят, то не сразу. Там еще будет возня по этому вопросу. Кто-то будет отстаивать свои позиции, не захочет уходить. Там еще не на 1 месяц замес. То есть, не тратьте ваши нервы, короче говоря. Не переживайте. Как бы ни случилось, все будет во благо. Так.
Татьяна, вы будете задавать вопрос по поводу суда и наследства? Я просто не понимаю смысл его. Уточните, пожалуйста. Наталья, да, не переживайте. Я вижу, что вот эти вот, ну, я в принципе понимаю, почему вас это интересует, но знаете как? У вас финансовый канал под защитами, о чем речь? Даже если что-то поменяется, у вас все будет стабильно и нормально. Во всяком случае, на первый промежуток времени. У вас сотрудничество неплохое. Если не эта команда, да, не эта, ну, фирма, не знаю, там, не эта группа лиц, у вас есть запасной вариант. Вот вы, скорее всего, тот человек, который и на обычной работе, и на необычной. Смотрите, если одна сфера проваливается, значит второй дают шанс ну, выйти на более выгодные для вас позиции. Зеркало мира. Берите разгон на все то, что я вам дала. На все то, что вы... На все те знания, которые я вам передала в нашей с вами переписке. Много энергии. Сделайте так, чтобы не быть ребенком, который только научился ходить, иначе будете натыкаться лбом на ненужные вам вещи. Чем будут заниматься ваши недоброжелатели? Чистку будут делать себе. После тех ритуалов, которые мы с вами сделали и провели. Вот вам нужно продолжать в том же ритме, постоянно, чтобы они задолбались чиститься и отвалили от вас. Какими инструментами их гнать в шею? Свечи очень хорошо. Сейчас со старой свечи набирают оборот. Наталья, я не знаю, насколько попадаю, я просто читаю ваши сообщения и прям считываю инфу с вас, короче говоря, с вашего пространства. У вас вибрации там, знаете, вам просто нужно успокоиться и принять, что все, что бы ни произошло, у вас лично будет все окей. Вам просто нужно вот успокоить свои энергии и не давать вот этим деструктивным силам вас есть, да, за счет вот этих переживаний. Так, у нас несколько видео назад был, ага, о чакрах, так, которые творят свою судьбу. Какое ваше направление, в какую сторону ее творить? Заканчивайте с апатией. Завершайте все те вещи, которые вас вводят в апатичное состояние, в желание закрыться, спрятаться, убежать. От всего того, что вас разочаровывает на вашем пути продвижения, и тем более от всего того, что вас изолирует, и сковывает, и не дает вам совершить переход. Здесь пытаются вам перекрывать связь с родом, но это дело такое.
К успеху вы идете, Ирена, но только своими путями. Можно было бы срезать, конечно, да, но у вас не получается срезать. Идите так, как вы идете. Основополагающее: полностью исключите из своего пространства тех людей и те обстоятельства, которые вас угнетают. Это может быть что угодно. Человек лжет, либо еще что-то. Если понимаете, что вам что-то нужно и конкретное, значит, меняйте свое отношение к этому. Но там есть возможность того, что вас это зажует. Понимаете? То есть рано или поздно оно поднакопится, и у вас это выстрелит. И тогда будет очень нехорошо. У вас период зачистки еще будет какой-то определенный, и после этого прорыв пойдет к успеху и к триумфу. Еще есть вот этот маленький затык. Карина, делитесь ритуалом. Зеркало мира. Если Карина с вами поделится даже ритуалом, вы его не вывезете пока что. Вам нужно заняться восстановлением себя. Не хватайтесь за все подряд. И биомать. Пардон за мой французский. Наталья, как прошли чистки сына? Защита периодически будет слетать из-за влияния людей из прошлого. Чистка в процессе, но вам именно, короче говоря, ребенка к психологу надо. Ему нужно проработать моменты с тем, что у него рухнуло что-то стабильное, потому что если это сейчас не проработать, это в дальнейшем наберет у него обороты. Короче говоря, ну, травмированная психика будет. Просто разложить ребенку все по полочкам, что вот это произошло потому что... И основополагающее здесь, чтобы ребенок не винил себя. А поверьте, они будут кивать, говорить, что да-да-да, мам, я все понимаю, но сами себя будут поедом жрать. И это нужно прорабатывать постоянно. Но к психологу ребенка нужно. Чистки еще в процессе, они как в обороты входят. Вам нужно продолжать эти чистки. Да. И тогда у него вот это все спадет. Здесь вопросы с его воспоминаниями, с его разочарованием, с того, что рухнуло что-то стабильное. Может быть развод, может еще что-то. Но вот что-то стабильное, что... было основой его жизни, оно, знаете, как развалилось, короче, и у него идет непринятие этой ситуации. Так, девочки, я думаю, на все вопросы я уже поотвечала, и мы подзатянули это все. На этом я буду с вами прощаться. Берегите себя, пользуйтесь Астарой в правильном ключе. Не просрите этот день, как говорится, да, не просрите, потому что ваши недоброжелатели будут тоже заниматься всякой белибердой. Поверьте мне, они уже начали вчера-позавчера. Вот. Но это не мешает нам двигаться дальше.
Вот так вот. А на сегодня я с вами буду, ребят, прощаться. Желаю вам добра этого мира. Есть некоторые видео, я вам их позакидывала, чтобы было что поглядеть завтра, послезавтра. Еще одно сейчас сохраняется. И сегодня еще, кстати, будет трансляция, да, там почистка. Вот. А потом будет у меня перерыв ввиду принятия новых энергий. Ну и думаю, что в следующей неделе, во всяком случае, под ее конец мы точно с вами увидимся. Во благо, девочки, благодарю вас всех и за обратную связь, и за ваши комментарии. Без вас не было бы нашего канала. Так что я вам тоже благодарна. И, как говорится, я вам желаю всего втройне, чего желаете вы мне. Все, ребят, на этом на сегодня я с вами прощаюсь. Приятного всем Нового года. Пока-пока.